Иногда мне кажется, что люди боятся не поражения, а намного сильнее мы боимся одного дня. Проснуться и понять, что ради чего мы жили, больше не имеет никакого значения и смысла. Именно такую историю рассказал нам Джек Лондон в книге «Мартин Иден». Неважно, куда едет этот поезд, потому что сегодняшнее путешествие не по карте, оно придет через страницы одной книги. Если вы уже читали эту книгу, возможно, увидите ее немного по-другому. А если нет, надеюсь, после нашей поездки вам захочется однажды открыть ее самостоятельно. Когда я дочитала Мартина Идена, мне показалось, что это роман о человеке, который пытался достичь своей мечты. Но потом я подумала, что это роман о любви, а уже полностью дочитав книгу, я поняла, что ни то, ни другое не является главным. Джек Лондон написал книгу о мечте, о том, как она может стать смыслом жизни, но иногда ее исполнение оказывается хуже, чем сам путь к ней. Я расскажу немного о сюжете, чтобы у вас была целая картина. Действие происходит в начале 20 века в Калифорнии, США. Главный герой Мартин Иден – молодой моряк из бедной рабочей семьи. Однажды он спасает от хулиганов Артура. В благодарность тот приглашает Мартина к себе домой. Там герой знакомится с сестрой Артура Руфью и влюбляется в нее. Мартин осознает огромную пропасть между ним и Руфью, и не только социальная, но и культурная, а также интеллектуальная. И он решает измениться, чтобы стать достойным ее. Активно берется за самообразование, много читает, работает над речью и произношением и ставит перед собой цель стать писателем. Он упорно трудится, терпит лишения, живет в бедности, но не сдается. Но, однако, путь к признанию оказывается слишком долгим и трудным. Издательство долго отказывает ему в публикации, а в какой-то момент Руфь, под влиянием семьи и общественных условностей, вовсе разрывает с ним отношения. Позже Мартин под влиянием друга-поэта участвует в политическом митинге и высказывает взгляды, которые искажает журналист. Наконец, после множества неудач к Мартину приходит успех. Его произведения начинают печатать, он становится известным и состоятельным, но это не приносит никакого ему счастья. Он начинает видеть только фальшь и пустоту в том самом обществе, к которому так сильно стремился. Мартин осознает, что люди вокруг ценят в нем лишь только статус и деньги, а не его подлинную глубину. И вовсе он начинает терять связь с самим собой, переживает глубокий кризис идентичности. В итоге он решает уехать на отдаленный остров, но, находясь на борту парохода, кончает жизнь. Меня удивило, что как один человек способен изменить направление в нашей жизни. Ведь до встречи с Руфью Мартин жил совсем иначе. Он был моряком и человеком тяжелого труда. У него не было цели стать частью высшего общества и не думал вообще о литературе как о своем признании. Но потом он увидел мир, который показался ему красивее собственного. И вот здесь может уже возникнуть у нас вопрос, а сколько наших мечтаний действительно принадлежит именно нам и откуда они берутся? В современном мире у нас обилие СМИ, социальных сетей и многое другое. И мы видим те самые фотографии успешного успеха, и мы стремимся к этому. Но почему именно это? Это наше желание или мы видели человека, чья жизнь показалась идеальной? Я считаю, что Мартин влюбился не только в Руфь, а в ее мир, наполненный образованием, интеллигентностью и культурой. И с этого момента начинается история не просто о любви, но история человека, который полностью решил изменить себя. Мартин Иден — это воплощение силы воли, потому что он работает над собой с пугающей одержимостью, но за каждым его достижением стоит только одно — одиночество. Он начинает отдаляться от старых друзей, которые не понимают его новых интересов и не может по-настоящему сблизиться с новыми, потому что для высшего общества он все еще является чужим. То есть он отказывается от одних, но не берут его другие. В ходе этого он остается одним. Здесь мы подходим к еще одной важной теме, как индивидуализм. Если проще так сказать, что каждый человек имеет право на самореализацию, самовыражение и самостоятельный выбор жизненного пути. Мартин верит в идею «я сам всего добьюсь», и это помогает ему выжить в борьбе с системой. Но в то же время эта вера делает его слепым к тому, что человеку нужны другие люди. И его дружба с Рессом — один из немногих светлых моментов, где он чувствует, что его понимает. Но даже эта связь не спасает его от нарастающего чувства отчуждения. Можно сказать, что трагедия Мартина — это трагедия заимствованной мечты.
Он не столько хотел стать писателем, сколько хотел стать таким, как ему казалось, должна его видеть Руфь. Мечта превратилась в зеркало, в которое он пытался разглядеть ее одобрение, и пока он шлифовал себя, словно камень, чтобы стать достойным этого отражения, настоящий Мартин постепенно начал исчезать. Его сила воли, эта пугающая одержимость, стала не инструментом роста, а формой саморазрушения. Ведь когда ты меняешься не ради того, чтобы раскрыть именно себя, а чтобы соответствовать чужому идеалу, рано или поздно наступает момент, когда внутри не остается ничего, кроме пустоты. Общество, к которому он так сильно стремился, вдруг предстает перед ним как театр марионеток. Громкие слова, пустые похвалы и мода на прогрессивные идеи, которые сегодня в цене, а завтра будут уже забыты в каком-то ящике. Он видит, как его книги становятся просто товаром, как его боль и поиски превращаются в модный аксессуар для гостиной. И в этот момент он понимает, что боролся не за искусство, не за истину, а за место за чужим столом. Индивидуализм, возведенный в абсолют, становится тюрьмой. И Мартин верит, что все сможет преодолеть в одиночку, и эта вера дает ему силы годами терпеть отказы и нищету. Но она же лишает его способности видеть ценность простых человеческих связей. И здесь звучит одна из самых пронзительных мыслей романа, почти приговор самому пути. Он был одинок. Он был одинок, как никогда прежде, даже когда скитался по морям и жил среди грубых людей, которые не понимали его. Теперь он был одинок в самом центре толпы. Эта цитата говорит как нам, читателю, что даже после пройденного большого пути все равно чувствует себя так же, как и чувствовал в моменте погони. И тут я вспомнила фильм «Погоня за счастьем», но, конечно, у них есть небольшая разница. На первый взгляд эти истории действительно похожи, потому что в обеих человек упорно борется, жертвует комфортом и проходит через тяжелые испытания ради мечты. Но на деле у них разный финал и сама глубина конфликта. Но что же у них общего? В обеих историях есть мотив. Человек из низов, благодаря своему таланту, трудолюбию и готовности к жертвам, пробивает себе путь. Но и есть ключевое различие. Мартин Иден в итоге не находит счастья в достигнутом. Его разрушает осознание, что он пытался вписаться в систему, которая по сути чужда ему. А Крис, главный герой фильма «Погоня за счастьем», в своем пути находит баланс. Он сохраняет фокус на семье и в итоге обретает то, что для него было действительно важно. И для него успех — это не доказательство собственной ценности. Он не стремился стать великим ради того, чтобы окружающие наконец признали его. Его цель была намного проще. Он просто хотел создать лучшую жизнь для себя и своего сына. Его мечта — путь к жизни, который он хочет построить. Но у Мартина все сложнее. Его путь начинает с желания именно сблизиться к миру Руф, миру образованных и успешных людей. Он хочет стать человеком, которого смогут также уважать и любить. И вот здесь есть разница. Крис идет к успеху, так как хочет изменить свою жизнь, а Мартин идет к успеху, потому что хочет изменить то, как видит его мир. Я думаю, что нужно задать такой вопрос: а что же касаемо самой любви между Мартином и Руфью? И есть такая цитата. «Теперь он знал, что настоящей любви не было. Он любил Руфь своей мечты, подлинную Руфь, маленькую буржуазку со всеми присущими ее среде недостатками и с безнадежно ограниченной истинной буржуазной психологией. Он никогда не любил». Мартин вдруг понял, что сам придумал идеальную Руфь, то есть просто нарисовал ее себе в голове. Это сильно его подкосило, и внутри будто бы все опустело. Сама Руфь живет в рамках своего круга. Ей сложно посмотреть на вещи шире и выйти за привычные представления. К Мартину она отчасти относилась как к чему-то, что можно просто подстроить под свой идеал, будто игрушку перекроить. Ее чувства были неглубокими, даже, знаете, поверхностными. И когда она поняла, что по-настоящему его не любит, то спокойно согласилась все закончить и поставить точку. К концу видео, я думаю, стоит усвоить важный урок. Никогда не стоит делать свою мечту главным смыслом жизни, поскольку жизнь сама очень сильно изменчива. И если ты что-либо делаешь, что в первую очередь для удовлетворения, познания и творчества, а не в попытках доказать кому что-либо,
И всегда нужно оставаться и задавать вопрос: я иду к этой цели, потому что она действительно моя, или потому что я хочу доказать кому-то свою ценность. И вот наш путь подходит к концу. Друзья, если это видео наберет небольшой актив, то я могу снять еще одно подобное видео. Спасибо, что вы были со мной.